2018 года выпуска Kia K5, свежепрыгнутый из Кореи, после долгого простой автомобиль. Давайте посмотрим, как он запустится. Здесь 2 литра, газ заводской, L4NA двигатель. Кстати, в мороз он запускается идеально, быстро прогревается. Вообще таксисты в Корее накатывают больше 1 миллиона километров без вскрытия блока, без ремонтных работ. Да, он потеет, он там показывает местами, где подтеки есть со временем, но получается невероятно ресурсный силовой агрегат.